Так, мы решили сегодня снять очень популярный тренд. Задача простая. Рост нас снимает. Давайте. Рост, вот туда вот иди. Мы все должны быть видны. Давайте. Макс, Ну, да, не- иди сюда. На Рост, колени? да, прям опустись. Давайте. В камеру смотри только, когда снимаешь. Мы все должны быть видны. Нас всех видно? Делай так. Все просто. Ничего. Не удался. А что делать-то? А я там ножками зацепился. Вот сейчас не зацепился. Так нечестно. Вот сейчас не зацепился. Надо было не так. Еще раз. Да. Вот так.